Здравствуйте, уважаемые телезрители! С праздником Великой Победы вас! 71 год назад завершилась самая кровопролитная в истории война, унесшая 57 миллионов жизней. 55 тысяч уроженцев Абхазии пошли вместе со всеми защищать родину. Более 15 тысяч из них погибли. Наша маленькая страна взрастила 22 героя Советского Союза, 5 из которых абхазы. Сегодня мы преклоняемся перед памятью павших и чтим живых ветеранов, которых, к сожалению, остается все меньше. Весь мир празднует торжество справедливости, победу добра над злом. 71 год назад советская армия на голову разбила фашистскую Германию, заплатив за это высокую цену. Президент республики Рауль Хаджимба поздравил с Днем Великой Победы ветеранов и весь народ Абхазии с 71-й годовщиной Победы в Великой Отечественной войне. Дорогие ветераны, уважаемые граждане Республики Абхазия, позвольте от всего сердца поздравить вас с великим праздником, Днем Победы. Значение этого события, изменившего мир, с каждым днем только возрастает. Отмечая 71-ю годовщину Великой Победы, мы вновь мысленно возвращаемся в те страшные времена, когда лишь единение народов Советского Союза, самоотверженность и героизм защитников Отечества смогли положить конец мировому злу нацизма и принести освобождение всему человечеству. Мы отдаем дань глубокого уважения фронтовикам, которые с беспримерным мужеством и отвагой защищали Кавказ и сражались на подступах к Москве, участвовали в битвах на Курской дуге и за Сталинград, освобождали страны Европы и штурмовали Берлин. Среди них более 55 тысяч жителей Абхазии, которые плечом к плечу с русским и другими народами СССР встали на защиту Отечества. Сегодня и во все времена мы будем чтить память миллионов людей, жизни которых унесла война. Дорогие наши ветераны, каждый из вас чрезвычайно для нас дорог. Вы пережили 2 войны и с честью выдержали эти страшные испытания. Ваши дети и внуки приняли из ваших рук знамя отваги и патриотизма и доблестно защитили Абсны, добыв победу в Отечественной войне народа Абхазии 1992-1993 годов. Вы можете гордиться ими. В светлый день Великой Победы мы вновь ощущаем наше нерасторжимое духовное единство с русским народом. Уважение к нашей общей истории и общим победам сближает нас с Российской Федерацией, укрепляет дружественные и союзнические отношения между нашими народами и государствами. Единство спасло советский народ в борьбе против фашизма. Единство и сплоченность были мощным оружием и нашего народа в войне с грузинским агрессором. Мы должны и сегодня быть едиными для того, чтобы Абхазия развивалась. Был реализован ее внутренний потенциал, чтобы люди жили лучше, чтобы мы стали самодостаточным государством, чтобы были мир и стабильность в нашем обществе. Тогда мы будем непобедимы и всего добьемся. Желаю вам, дорогие ветераны, и всем гражданам Абхазии здоровья и благополучия. С Днем Победы! Президент Рауль Хаджимба поздравил президента России Владимира Путина с 71-й годовщиной Победы в Великой Отечественной войне. Великая Победа была выкована единением и подлинным братством всех народов Советского Союза во главе с русским народом. Память о выдающемся подвиге поколения победителей, наших дорогих фронтовиков и тружеников тыла, преклонение перед их самоотверженной борьбой объединяет наши народы и сегодня, создает прочный фундамент развития дружественных и союзнических отношений России и Абхазии, отмечается в частности в поздравительной телеграмме.
Президент России Владимир Путин также поздравил президента и народа Абхазии с 71-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне. Этот праздник является символом беспримерного мужества, патриотизма и самопожертвования наших народов, сражавшихся плечом к плечу на фронтах войны и самоотверженно трудившихся в тылу во имя спасения Родины и всего человечества от нацизма. Убежден, что традиции братской дружбы и взаимовыручки, сложившиеся в годы суровых испытаний, будут и впредь составлять прочную основу отношений союзничества и стратегического партнерства между Россией и Абхазией, отмечается в частности в поздравлении. По всей Абхазии прошли мероприятия, посвященные Дню Великой Победы. Основные из них в Сухуме у памятника неизвестному солдату, где был зажжен вечный огонь. Наши корреспонденты весь день работали на разных площадках. Смотрите подготовленные ими материалы. Мероприятия, приуроченные к празднованию 71-й годовщины победы в Великой Отечественной войне, сегодня в Сухуме начались с возложения цветов к памятнику неизвестному солдату. Почтить память героев сегодня пришли ветераны, президент республики Рауль Хаджимба, вице-президент Виталий Габня, спикер парламента Валерий Бганба, министры, общественность, школьники. День Победы всегда был и остается самым почитаемым праздником. В этот памятный день как никогда ощущается единство народа. Стираются грани между поколениями, и повсеместно царит праздничное настроение. Основные торжества в Сухуме прошли у памятника неизвестному солдату. Уже после церемонии возложения цветов в интервью абхазскому телевидению президент Рауль Хаджимба отметил, что День Победы – это праздник не только абхазского народа. Это праздник, который отмечает весь мир. Те, кто принес эту победу, осталось их не очень много. Но память о них, тех, кто отдал свои жизни за эту победу над фашизмом, должна быть вечной. И на примере этих людей мы должны учить свои будущие поколения. Я не сомневаюсь, что так будет. А оставшиеся, вот те, кто сегодня есть у нас, надо создать все условия для того, чтобы они хоть в конце своей жизни почувствовали внимание государства, внимание наших людей. С 10 утра сюда нескончаемым потоком шли люди. Отдать дань светлой памяти погибшим героям и возложить цветы у подножия памятника неизвестному солдату. С поздравительной речью выступил премьер-министр Артур Миквабия. Уважаемые сухумчане, уважаемые граждане Абхазии, дорогие ветераны, уважаемые гости, товарищи военнослужащие, солдаты и матросы, сержанты и старшины, офицеры и генералы. Поздравляю вас с Днем Победы в Великой Отечественной войне над фашистской Германией. Гордимся, что именно наши отцы, деды и прадеды сломали хребет нацистской идеологии. Внесли решающий вклад в борьбу антигитлеровской коалиции, а самое главное, за право жизни на планете Земля. Мы знаем и всегда будем помнить подвиг победителей, чтить их мужество и стойкость. Склоним голову перед светлой памятью тех, кто погиб в жестоких боях, умер от голода, холода и ранений, был замучен в плену и концлагерях. Среди тех, кто не вернулся домой, каждый шестой житель нашей маленькой республики. Дорогие ветераны, низкий вам поклон за то, что вы смогли передать своим детям и внукам высокое чувство любви к Родине, истинный патриотизм и исполнение своего воинского долга. Отдельная благодарность всем тем, кто, несмотря на возраст, встал, как былые годы, на борьбу с грузинскими оккупантами в 1992-1993 годах. Кто благословил своих детей защитить свободу и независимость Абхазии, кто мужество перенес утрату сыновей и дочерей, родных и близких. Склоним голову перед святой памятью всех, кто не вернулся, всех, кого уже нет с нами. Прошу почтить павших за Родину минутой молчания. Спасибо. Друзья, товарищи, мы с уверенностью должны смотреть в будущее. У нас с вами есть ответы на все внешние и внутренние вызовы современности. С нами великая Россия. Я уверен, что мы можем и преодолеем все трудности роста и становления нашей республики. Да здравствует наш народ, да здравствует Абхазия. Мира всем и процветания. Свои пожелания ветеранам Великой Отечественной выразил чрезвычайный полномочный посол Российской Федерации в Абхазии Семен Григорьев. Я бы хотел поздравить весь народ Абхазии и в первую очередь ветеранов. К сожалению, их остается все меньше и меньше, но тем дороже они для нас, тем ценнее для нас общение с ними. И хочется одного – пожелать им многих-многих лет жизни,
чтобы они передавали свой опыт, свои знания подрастающим поколениям. Ветераны Великой Отечественной – герои сегодняшнего праздника. Мы, их потомки, всю свою жизнь будем обязаны им за победу, за жизнь, которую они подарили нам. С каждым годом ветеранов становится меньше, тем ценны воспоминания тех, кто сегодня рядом с нами, ведь они живые свидетели великой истории. В доске, где расписывались, стоит моя подпись. И, в общем, уже праздновали победу в Берлине. Еще стреляли, еще целый месяц. Шли перестрелки в боях, все. А мы уже ждали, что нас демобилизуют. А нас не демобилизуют и не демобилизуют. Все уезжают, а мы сидим. Вдруг ночью погрузили и в Японию. Вот и все, и там еще война пошла. Спустя более 70 лет ветерану Татьяне Галкиной очень сложно вспоминать о том тяжелом пути, который пришлось пройти, будучи совсем еще юной, рискуя собственной жизнью во имя Родины. Эмоции переполняют. Началась война, мне было 15 лет. В 16 я уже была призвана к интернетским военкоматам Москвы, города. Я москвичка. Обучилась, и в 17 лет меня уже заставили преподавать, готовить на фронт парней таких, что приходилось все. Поэтому Шниласуря поделился историей своего старшего брата, офицера, летчика Датику Ласуря, погибшего во время войны. Поздно мы узнали, десятилетия спустя, о месте захоронения. После того, как узнали, я со своей семьей, с братом, сестрами несколько раз бывал там в 1939 году и прошел всю суровую дорогу жизни. Кончал авиационное училище, летал на торпедоносце Б-29. Это самолет огромный. Пришло время военного парада. Торжественным маршем прошлись по набережной подразделения Министерства обороны Республики и погрануправления ФСБ России в Абхазии. Всего в торжественном прохождении войск участвовали более 400 военнослужащих. Торжественный марш завершил бессмертный полк. В колонну с портретами фронтовиков встали их дети, внуки и правнуки. Администрацией столицы совместно с Министерством обороны была организована традиционная полевая кухня. Всем прохожим раздавались георгиевские ленточки. Их с радостью принимали и взрослые, и дети. Трепетное и бережное отношение к своей истории и к людям, ее сотворившим, залог нашего будущего. На Алакове, Тимур Гугохия, Абхазское телевидение. С фотографий военных лет, не всегда четких и слегка пожелтевших, смотрят те, кто ковал Великую Победу. Те, кто умирал на фронтах, погибал в фашистском плену, и те, кого до сих пор считают пропавшими без вести. Народное шествие прошло по набережной Махаджиров. Несколько сотен человек несли портреты своих родственников. Они говорили, что эта акция важна прежде всего для них самих. Это память о близких людях, которые воевали, трудились в тылу, побывали в концлагерях. Обо всех тех, кто внес свой вклад в общее дело победы над фашизмом. Личная память – важнейший смысл бессмертного полка. Это мой родной брат старший с 20-го года. Погиб на Голубой линии на Кубани, защищая станица Крымская тогда была. Погиб в 43-м году. Это как бы организованность бесподобно, конечно, сплачивает людей, все нации. Это очень-очень полезное действие. Дай Бог, что было это годами, и люди не забывали своих братьев, отцов, дедушек, которые нам подарили свободу. Базаров Кусаин, он погиб под Луганском, защищая Луганск в деревне Марковка. А борцы Цкуна Алясович, его забрали в Гагрском военкомате, и, к сожалению, он погиб, был в стрелковых частях.
К сожалению, они оба не вернулись, но первый раз в этот год я участвую в этом бессмертном полку. Восстановили фотографии, как только могли. А кто они тебе, расскажи? Они мне оба прадедушки. Один с папиной, а другой с маминой стороны. Колесо истории словно повернулось вспять. У этого бессмертного полка, как у тех, кто дожил до победы, есть возможность пройти вместе с живущими ныне и напомнить всему миру: мы победили. Виктория Прусенкова гордо держит портрет своего прадеда. Подвиг наших предков должен жить в нашей памяти. Мы не должны забывать людей, которые боролись за мир, говорит она. Важинский Демьян Борисович его звали. Он состоял в партизанском отряде. Сам он с Кубани. Прошел всю войну по всей Европе, дошел в итоге до Праги пешком. Для меня это, конечно, подвиг огромный. И я горжусь своим прадедом. И сегодняшнее мероприятие, оно, конечно, очень важно. И наше поколение должно помнить о таких подвигах своих предков. Это мой отец Агырба Казим Ламшацевич. Когда началась Вторая мировая война, наше Отечество, ему было 16 лет. Он был старшим в семье. Его отец воевал, погиб за оборону Кавказа. Его отец, твоего двоюродных брата пропали без вести. Это Баграт и Варлам. 16-летнего Казима взяли, тоже призвали. Воевал он действительно много, я могу гордиться этим. На Кавказе был Керчь, Севастополь, Сталинград, Воронеж, Ворошилов, Берлин. После окончания войны многие вернулись назад с победой, но ему такая участь была, что надо было еще и воевать в Японии. После окончания войны в Японии вернулся домой он только лишь в 1949 году. Нужно сказать огромное спасибо тем, кто организовал вот эту акцию. Это действительно, мы считаем их всех и так живыми. Пронеся их фотографию, можно сказать, что они сами прошли через это, сами проходят. В каждой семье есть свой герой, которому мы говорим спасибо. Они всегда будут жить в наших сердцах, пока мы бережно храним фронтовые истории и фотографии как память о них. А это значит, что День Победы будет всегда, и через 10, и 20, и сотню лет. Сима Аргун, Роберт Ломя, Абхазское телевидение. 9 мая, 9 часов утра в столице стартовал велопробег, посвященный 71-й годовщине со Дня Победы в Великой Отечественной войне. Участники велопробега посетят захоронения советских воинов на территории Гулерипского и Сухумского района, почтут память погибших защитников Отечества, возложат цветы и венки у воинских мемориалов. Спасибо за победу. Маршрут велопробега прошел от Сухумского санатория МВО до мемориала на братской могиле советских воинов в поселке Гулерипш. Велопробег «Спасибо за победу» организован представительством Россотрудничества при поддержке посольства России в Абхазии и помощи администрации Сухума и Гулерипского района. С Днем Победы! Праздника вас всех! Особенно ветеранов войны! Первый раз я проводил это мероприятие с энтузиастами 3 года назад. Нас было всего 9 человек, которые проехали по маршруту Сухум, Новый Афон, Нижней дорогой через Эшер и Сухум. И сейчас за 3 года огромное количество людей стало ездить на велосипедах. Это видно, вот если пробежаться утром по набережной, и молодежь, и люди в возрасте. В прошлом году количество участников уже велопробега было более 40 человек. Я не знаю, сколько в этом году будет, но мы всем рады. Велосипедисты возложили цветы к братской могиле в Гулерипше и памятнику воинам, погибшим в Отечественной войне народа Абхазии в селе Мачара. Затем в храме Ильи Пророка в Агудзере участники акции зажгли свечи за упокой души героев. Зажечь? Хорошо. Зажег? Теперь ставь. Аккуратно ставь. Велоколонну приветствовали автомобилисты, привлеченные зрелищем, многочисленные зрители обочины дороги. Самому старшему участнику велопробега 56 лет, а самому младшему 8 лет. Были, конечно, участники поменьше, но для них предусмотрены специальные велотележки.
Я с 3 лет катаюсь на велосипеде. И сегодня мне доставилась возможность поехать по трассе со взрослыми. Поздравляю всех с Днем Победы. Покинув пределы загородной черты, участники пробега вернулись в столицу. Акция завершилась возложением цветов к памятнику неизвестному солдату на набережной Махаджира в Сухуми. Рената Шакай, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение. Вот уже 71 год. Каждый день Победы на мирные улицы выходят тысячи жителей Абхазии. Выходят потому, что в этот праздник невозможно не делиться настроением с другими. Невозможно не благодарить за победу просто повстречавшегося на улице ветерана. 9 мая – это праздник, который сплотил страны и поколения. И каждый год в этот день Абхазия наполняется мелодиями военных лет, звуками приветствий и поздравлений. В Гагре День Победы отмечали в различных уголках города. Мероприятий было много, словом, на любой возраст и вкус. В самой западной части страны сегодня было 25 градусов тепла. Солнечная погода способствовала хорошему настроению участников праздника. Я поздравляю весь абхазский народ с независимостью, с праздником. И чтобы никогда мы не видели войны. С праздником! С Днем Победы! Цветы, георгиевская ленточка, форма 40-х годов. Все сегодня напоминало о Великой Победе. Главные слова, поздравления, конечно же, адресованы ветеранам. Я хочу поздравить и всех жителей нашей республики с этим великим праздником, Днем Победы. И, конечно же, главных героев сегодняшнего торжества – это наших дорогих ветеранов. К сожалению, с каждым годом их становится все меньше и меньше. Хотелось бы пожелать им крепкого здоровья, долгих лет жизни, благополучия. А наша главная задача – это забота о них, чтобы их старость была прекрасной и счастливой. Еще раз с праздником. К памятнику неизвестному солдату в Гагре цветы и венки несли нескончаемым потоком. Память погибших почтили минутой молчания. Я пережила все-таки блокаду. Правда, эвакуировалась в конце через Ладогу. Слава богу, под лед не упала. Взрывы все перенесла. Отец у меня погиб под Ленинградом. Пожелаю ветеранам только здоровья. Только здоровья. Чтобы было к ним внимание. Сегодня в такой день нам, ленинградцам, блокадникам, очень хочется поздравить ветеранов не только даже 41-го и 45-го года, но и ветеранов тех и ваших, которые воевали, вот сейчас защищали свою страну, Абхазию. И мы даже в этот день всегда стараемся приехать именно к вам, потому что мы очень, действительно, очень вас любим. Желаем всем вашим ветеранам, вообще всем жителям Абхазии процветания, которое уже нам заметно намного. И всего самого-самого доброго, конечно, крепкого здоровья. Празднование Дня Победы сопровождалось выступлением творческих коллективов. Патриотично, ярко, эмоционально звучали песни и стихи о поколении победителей. 9 мая – праздник мира и весны. В этот день мы солдат вспоминаем, не вернувшихся всеми с войны. Спасибо вам за подвиг и за смелость, за то, что вы закончили войну. Очень символично, что в День Великой Победы награды за участие в Отечественной войне народа Абхазии нашли своих героев. Медаль за отвагу ветеранам вручали боевые командиры. Сегодня возле могилы неизвестному солдату был открыт памятник герою Советского Союза Раждена Барцыц. Боевое крещение 18-летний юноша принял в битве за Кавказ. Под Моздоком получил ранение. Едва дождавшись выздоровления, снова вернулся на фронт и участвовал во многих десантных операциях. В боях за освобождение Новороссийска, Керченского полуострова, Крыма. За проявленный героизм Ражден Барцыц был награжден 2 орденами Красного Знамени и орденом Отечественной войны первой степени. От имени всей нашей семьи хочется выразить огромную благодарность организаторам сегодняшнего торжества, так как это очень нам приятно, это очень лестно, что нашего дедушку помнят, нашего дедушку любят. И кроме того, хочется сказать, что помимо звания героя, он обладал очень важным званием, качеством даже можно сказать, качеством хорошего, порядочного человека. Именно поэтому его помнят, любят и будут помнить, я думаю, еще долгое время.
Спасибо большое. Вся их жизнь как один большой подвиг. 75 лет назад они встали на защиту всего мира от страшного, циничного и жестокого врага. Сегодня многие пришли сюда с фотографиями своих отцов, дедов и прадедов. Я не стала исключением. Мой дедушка Дарисман Аршба был одним из тех, кто 71 год назад принес нам победу. Нисфа Аршба, Беслан Джинджоли, Абхазское телевидение. С самого утра сюда, в Аллею Славы, в городе Тхуарчал, чтобы почтить память погибших в Великой Отечественной войне, начали сходиться люди. В их числе и ветераны, которые сегодня с болью и со слезами на глазах вспоминают те трагические события. Тхуарчал вспоминает своих героев, тех, кто ценой своей жизни принес великую победу. Сегодня в районе в живых остались всего 5 ветеранов, и только 3 из них смогли прийти на торжественное мероприятие. 96-летний Ясон Джинджоли, ветеран Великой Отечественной войны, встречает праздник дома. Поздравить его с этим великим днем пришло руководство района. Ветеран чувствует себя прекрасно и даже сам встречает своих гостей в кругу внуков и правнуков. Историю войны он помнит так, будто это произошло вчера. Командующий, вы готовы воевать дальше. Вы должны форсировать вот эту реку Уссуры и перейти на ту сторону и бой принять. А мы форсировали, там они обстреляли нас, снаряд падали. Там некоторые лодка погибли люди, много. И перешли мы туда. Перешли, бой приняли. Сказали, бой приняли, и наш ответ дали такой ответ, чтобы голову нельзя было снять. Я 160 километров был, и снаряд упал, у меня вот, видишь, вот здесь попал, вот снаряд, и мне упал сразу. И меня взяли, понимаешь, в госпиталь. И 8 месяцев я в госпитале лежал, и День Победы меня освободили. После возложения цветов к мемориалу погибших в Великой Отечественной войне в Доме культуры прошло торжественное мероприятие. Подвиг тех, кто 71 год назад ушел на фронт защищать Родину, тех, кто шел в бой, не щадя своей жизни, должен стать примером для подрастающего поколения. От имени всех тхуарчалцев сердечно поздравляю всех ветеранов Великой Отечественной войны с Днем Победы. Этот праздник на века. Их подвиг, их патриотизм стал достойным примером для подражания для всех поколений. Низкий им поклон. С Днем Победы. Мы искренне благодарны вам и ценим все, что было положено на алтарь Победы. Низкий поклон вам, отстоявшим свободу нашей Родины в лихие годы нашествия фашистских агрессоров. Тем, кто героически сражался на поле боя, кто самоотверженно, обеспечивая фронт всем необходимым, трудился в тылу, приближая великий День Победы. Особую атмосферу праздника создавала музыка, а также дети с флагами и георгиевскими ленточками на груди. В парке возле Дома культуры была организована полевая кухня, и каждый желающий мог попробовать угощение. Тхуарчалцы поздравляли друг друга с праздником, они вспоминали своих дедов и отцов. Такие воспоминания есть в каждой семье. Я знаю, понимаю, что такое 9 мая. Каждый 9 мая, как отец принимал, и как его вызывали на парад. Каждый 9 мая у нас было в семье как праздник большой. Вечером собирались его друзья. После митинга в зале Дома культуры состоялся концерт. Для ветеранов пели фронтовые песни и читали стихи школьники, тем самым отдавая дань уважения героическим ветеранам. Пусть проходят года, но горится все ты, стариков, остается беда той войны всех времен и веков. Сария Смырсейда Гухава, Абхазское телевидение. К 3 часам дня народные гуляния в Сухуми переместились к колоннаде на набережной Махаджиров. Народные гуляния сопровождались музыкой, танцами и развлечениями. Музыкальный квартет «Капричо» под управлением народного артиста Абхазии Михаила Алхазова исполнил знакомые многим поколениям мелодии, в том числе и военных лет.
Праздничную программу дня продолжил детский эстрадный музыкальный театр «Каданс». В репертуар, приуроченный к 71-й годовщине Великой Победы, вошли абхазские, русские и зарубежные эстрадные композиции. Сегодня абхазские песни будут, русские песни несколько, английские песни, на итальянском языке песня будет. Мы, так как до нас и после нас выступают коллективы, которые в основном будут исполнять песни военных лет, мы немножко отошли от этого, и у нас будет чисто эстрадное выступление. Постараемся повеселить наш народ. У одной из вокалисток театра «Каданс» Арины Аргун в Великую Отечественную воевал прадед. Нынешний концерт посвящен в том числе и ему. Я желаю, чтобы больше никогда не было войны, и чтобы вот те ветераны, которые остались, чтобы уделяли им больше внимания. Недалеко от колоннады, на набережной под большим эвкалиптом, разместилась небольшая выставка работ учащихся, единственная в Сухуми детской художественной школы. Ни на кого не обращая внимания, ребята посредством бумаги, красок и карандашей создавали свой мир. Мир детей был наполнен самыми яркими красками. Маленькие художники не заметили, как к ним подошел премьер-министр Артур Миквабе. Глава правительства с интересом разглядывал картины юных художников. Сейчас я с вами пообщаюсь, я тоже немножко научусь. Артуру Миквабе понравилась работа воспитанницы Сухумской детской художественной школы Маргариты Верзеня. Юная художница решила сделать подарок главе правительства. В ответ премьер пообещал Маргарите набор красок, а всем детям Артур Миквабе пожелал безоблачного неба и новых творческих побед. Я не знаю, кем вы будете, художниками, большими, маленькими, великими. Но хочу сказать, что вы в любом случае будете очень хорошими людьми, если цените прекрасное. Я вам желаю здоровья и успеха. Елена Лолуа, Тимур Гугохия, Абхазское телевидение. Наш выпуск подошел к концу. Еще раз с праздником Победы вас. До свидания.